Ты не предводитель, звезда Цап, и никогда им не был. Воины племени Ветра не попросили отдать им дичь, а стали ее требовать. Да еще таким тоном, что уступить им означало бы признать свою неправоту. Они окончательно позабыли этикет общения. Чего же ты ждешь? Убей их! Мне уже все равно. Если так ты хотел меня ранить, придумал бы что-нибудь получше. Они не мои котята. Вы думаете, что знаете меня? Меня и моих братьев, Львина Света и Воробья из Грозового племени. Все, что вам говорили о нас, было ложью!